Здравствуйте, уважаемые слушатели, зрители. В эфире Медиаметрикс ЗОЖ через молодежь. Это программа об общественном здоровье и здоровом образе жизни в целом. Меня, как всегда, зовут Денис Остроушко. Рядом со мной, как обычно, моя замечательная соведущая Елизавета Раймула, медиа-волонтер, тьютер НИМУ имени Пирогова. И вопрос, с которым сегодня я пришел на эфир. Меня храп не волнует, потому как я вообще живу один, и рядом со мной никто не храпит. Но есть люди, которых храп действительно волнует, и оказывается, это не просто мешает нам спать, это может быть и настоящим заболеванием, настоящей проблемой. Чтобы ответить на все эти вопросы, сегодня мы в гости пригласили профессионала, эксперта, заведующего кабинетом неврологии НИКИ отоларингологии имени Свержевского, департамента здравоохранения города Москвы, доктора медицинских наук Михаила Владимировича Тардова. Здравствуйте. Добрый вечер. И, конечно, хотелось бы сначала спросить, храпите ли вы? И спрошу. Ну что ж, отвечу. Это самый простой вопрос, наверное. Так. Я не храплю. Откуда вы это узнали? Это вам окружающие сказали? Да, у меня есть надежный источник подобных сведений. Это моя жена. Это замечательно, что вы не храпите, но я думаю, что к вам обычно приходят именно с вопросом «я храплю» или «мой муж, жена, сосед, кто угодно храпит, что делать, помогите». И вот что же делать, когда человек храпит? Да, это один из вопросов, которыми мы занимаемся в рамках неврологической службы Института лор-болезней. И вопрос обычно ставится не только о храпе, но и об остановках дыхания, которые нередко этот храп сопровождают. В этом смысле существует целый алгоритм действий в зависимости от тех жалоб, с которыми приходит человек, и от тех нюансов, которые удается выяснить при расспросе и при осмотре этого человека. Ну, в частности, начинаем мы с самого простого опросника, там 4 вопроса всего. Храпите ли вы? Есть ли информация об остановках дыхания? Бывает ли повышение давления? Страдает ли человек дневной сонливостью? И если из этих вопросов, обычно еще 2 мы там добавляем, в общем, если как минимум 2 положительных ответа, то этого уже достаточно, чтобы заподозрить не просто храп, а синдром обструктивного апноэ во сне. Наверное, здесь уже пора сказать, что такое храп и что такое апноэ. Тут вот вопрос, кстати, прежде чем перейдем к храпу. Вроде бы такой простой опросник, и мне кажется, под эти вопросы ответ «да» подходит не только в случае храпа, но если там у человека какие-то внешние раздражители могут быть. Это является фактором? Или если вдруг вот не высыпаешься, там какие-то проблемы еще, это, возможно, храп, просто ты не знаешь? Справедливый вопрос, но подчеркну, это не диагностический опросник. Это опросник, который позволяет заподозрить. Конечно, эти явления могут возникать и при других заболеваниях и иных состояниях. Но если они есть, то в большом проценте случаев они могут объясняться именно апноэ и храпом. А как связано давление с апноэ и храпом? Почему есть такой вопрос в опроснике? Потому что есть такой натриуретический гормон левого предсердия, и при апноэ за счет гипоксических, в момент, когда прерывается дыхание, кислорода человеку не хватает, и на этот недостаток кислорода реагируют все органы и системы человеческого организма. В том числе нарушается выработка вот этого гормона, и в результате повышается давление. Причем характерны именно утренние подъемы давления и утренние головные боли, соответственно. И вот с этим же явлением кислородного голодания, скажем так, в ночное время, связан повышенный риск очень многих заболеваний. Это по любой специальности медицинской можно обсуждать, какие именно факторы ухудшаются при наличии обструктивного апноэ сна. Но наиболее известные и яркие – это сердечно-сосудистые заболевания. Многочисленные исследования в разных странах показали примерно одни и те же цифры. Риск инфарктов и инсультов при тяжелом апноэ возрастает в 2-3 раза.
а риск внезапной смерти во сне в 5 раз. Даже Ого. с лишним. Ничего себе. Тут самое время сказать, во-первых, что такое храп, а во-вторых, что такое это самое апноэ, которое так страшно звучит в итоге. Да, да, как ни странно, но это страшно. Значит, храп – это звук, который формируется при вибрации мягкого неба. Ну, также участвуют и стенки глотки вибрирующие, нарушенные носовые структуры могут принимать участие, но преимущественно вот эта вибрация мягкого неба и дает звук, который мы слышим, который так мешает окружающим, а иногда и самому человеку. Мгм. Вибрировать небо начинает при определенных условиях. Если вход в глотку узкий, то в зоне сужения происходит перепад давления по ходу воздушного потока, вдыхаемого воздуха, и вот этот перепад и заставляет мягкое небо вибрировать. Аналогию избыта можно привести садовый шланг с водой под напором. Если его прижать рукой, то вода начинает лететь со свистом. Ну, собственно, и шланг тоже может вибрировать. Вот в человеческой глотке примерно по тем же законам происходит образование звука. Стало понятнее теперь, да, как это происходит. Я думал, это в носу. А теперь Нос понятно. может принимать участие, это один из факторов, но не случайно храп не называется заболеванием. В классификации сомнологических заболеваний и нарушений сна он идет под разрядом вариантов нормы. Мгм. Может храпеть и здоровый человек. Так. Но при некоторых обстоятельствах дополнительных вот это вибрирующее небо и стенки глотки могут смыкаться, спадаться между собой. И тогда происходит остановка дыхания, которая и называется апноэ. Ага, вот теперь стало понятнее, да. А если этих остановок в течение ночи происходит много, а в тяжелых случаях мы порой видим по 700, по 500 остановок за время сна, то вот это уже называется синдром обструктивного апноэ. И еще раз, это не болезнь, которая зависит от одного какого-то фактора, как аппендицит. Мгм. Да, удалили воспаленный аппендикс и решили вопрос. А это синдром. Он зависит от множества разных факторов, которые, сливаясь вместе, дают уже общую картину, которая как раз и проявляется всеми симптомами, связанными, во-первых, с недостатком кислорода в ночное время, и, во-вторых, с нарушением сна, процесса сна как такового. Ну, логично, да. Организм чувствует, что что-то не так внутри. Логично, да, я думаю, что это всем в принципе понятно, но есть нюансы, которые связаны, собственно, с организацией человеческого сна. Дело в том, что это не просто вариант нажатия на выключатель и выключения человека из жизни. Это сложный процесс, который в своем составе имеет несколько фаз. И в норме в течение ночи человек 4, 5, 6 раз эти фазы проходит. Мгм. Если же каждые несколько минут у человека прерывается дыхание, то для того, чтобы после этого перерыва снова сделать вдох, человеку приходится как минимум из глубокого сна приподняться в поверхностный, а то и проснуться совсем. И в результате вот этого фазного процесса сна, от 4 до 6 фаз, Мгм. получается скачка с препятствиями. Заснул, пробудился, заснул, пробудился. И при тяжелом апноэ, а тяжелым считается апноэ, когда синдром апноэ, когда более 30 раз в час прерывается дыхание. То есть каждые 2 минуты. Ничего себе. Естественно, человек утром просыпается не выспавшийся, с ощущением некачественного сна, и, естественно, дальше в течение дня человека мучит сонливость, Ага. которая как минимум неудобна, а как максимум для людей, которые, например, водят машины, она может быть катастрофична. Поэтому в последнее время очень много исследований посвящается синдрому апноэ у водителей железнодорожного транспорта,
Ну, в авиации вроде бы не допускают таких людей пока. И автотранспорта. Разработка устройств, которые должны пробуждать человека, если он начинает задремывать в процессе работы. Тут мне стало интересно вот этот переход между фазами сна. Как раз, получается, в большинстве случаев человек не осознает, что он вышел из глубокого в среднее, потом опять вернулся в глубокий. Но иногда, вы сказали, он и просыпается полностью. Если кислород в организме снижается существенно, то человек может и проснуться полностью. Но это бывает нечасто. На самом деле люди этого, как правило, не чувствуют. Недавно в питерском Первом меде было большое исследование, больше 20 тысяч человек опросили, храпящих. И выяснилось, что примерно 14% людей, которые храпят, не знают о том, что у них есть храп, а про остановки дыхания не знают как минимум 24% людей, имеющих синдром апноэ. Поэтому, как правило, после остановки дыхания человек не просыпается полностью. В сомнологии используют такой, может быть, не очень красиво звучащий термин «подбуживание». Подбуживание. Как бы подпроснулся. Вот в основном Красивое происходит это, да. Ух, я прям сейчас начинаю погружаться в эту тему, и настолько интересно, настолько неожиданно, вроде бы, ну что там, сон, и сон лег, и спи себе спокойненько. Главное, чтоб не в сон. Нет, в сон сейчас мозг начинает работать, потому как действительно достаточно новая информация, и тут в связи с этим, опять же, вопрос. Когда человек храпит, бывает так, что храпит, и в какой-то момент, он перестал храпеть, и окружающие выдохнули, и сами попытались заснуть в эту секунду. Это как раз, наверное, переход между фазами сна. Так работает, да? Да, в некоторых фазах храп выражен громче. В фазе так называемых быстрых движений глаз, когда тонус мышц самый низкий. Вот тогда условия для вибрации мягких тканей самые оптимальные. Тогда храпа больше, риск остановок дыхания тоже больше, и даже не все исследователи вот в эту фазу сна их учитывают, потому что там закономерно они могут быть. В норме для здорового человека, в принципе, допустимо до 5 эпизодов нарушения дыхания в час. Это не рассматривается как патология. Больше 5 мы говорим уже о синдроме обструктивного апноэ. Помимо того, что у человека нарушается сон из-за апноэ, что может само по себе привести к каким-то последствиям по типу аварии, если он водит машину, к чему с точки зрения физиологии приводит апноэ? К каким патологическим состояниям? Сейчас расскажу. Замечательный вопрос. Значит, начнем с храпа. Храп сам по себе является независимым фактором риска дневной сонливости. То есть в 2 раза риск дневной сонливости больше у человека, который храпит, даже без апноэ. В плане физиологическом храп нарушает сон как у храпящего человека, так и у партнера по постели. То есть оба они страдают, качество жизни снижается. И даже может снижаться слух у обоих, потому что постоянный звук достаточно громкий. Наши приборы, которые мы регистрируем, нюансы сна, в том числе регистрируют громкость звука. И совершенно не редкость, когда мы регистрируем звук громкостью 90-100 дБ. При переходе звукового барьера реактивный самолет дает 120 дБ. Да. Поэтому звук вполне приличный. Те самые люди, которые в поезде будут весь вагон. Да. Апноэ, уже не просто храп, а с остановками дыхания, наносит ущерб здоровью человека в целом по всем системам органов. Значит, о риске сердечно-сосудистых заболеваний я уже сказал. Да? Храп, кстати говоря, есть исследования, которые показывают, что даже храп без апноэ повышает риск атеросклероза сонных артерий.
Далее, в отношении нервной системы. Ну, скажем, такое заболевание, как эпилепсия, при наличии апноэ, если начинают лечить апноэ, то ситуация с эпилепсией улучшается. Мгм. Требуется меньшие дозы препаратов и меньше приступов возникает у людей. То же самое касается сахарного диабета. Его риск повышается при наличии апноэ, а при лечении апноэ ситуация с сахаром становится лучше. То есть меньшие дозы сахароснижающих лекарств требуются и более ровно удерживается уровень сахара в крови. Пожалуй, еще, да, в детском возрасте здесь вообще все очень серьезно, потому что остановки дыхания у детей чаще всего бывают связаны с тканями с аденоидной и с увеличенными миндалинами. И в этой ситуации дети плохо спят, недополучают кислорода, и дальше начинаются и нарушения поведения, и нарушения успеваемости в школе. А поскольку они не высыпаются, им как-то нужно удержать себя в бодрствовании во время уроков, они начинают себя, то, что называется, плохо вести, вставать, отвлекаться. И зачастую детям ставят диагноз дефицита внимания, и начинают их лечить соответствующими препаратами, которые только вредят в этой ситуации. Это вот, например, дети. Если затронуть реаниматологию, здесь и дважды мне приходилось самому столкнуться с такими ситуациями. Иногда в стационар поступает человек с диагнозом кома неясной этиологии. И ничегошеньки у него не могут найти при полном обследовании, госпитализируют в реанимацию, дают всяческие растворы внутривенно, и человек просыпается, и выясняется, что он просто-напросто так заснул и под утро развил такую остановку дыхания, что уровень кислорода в крови упал ниже допустимых пределов, и человек ушел в гипоксическую кому, у которой единственная причина – синдром апноэ. Ничего себе. Кто бы мог подумать, что это все настолько серьезно, что можно попасть в реанимацию с храпом. А вот вы заговорили про детей. А как часто к вам обращаются дети, если обращаются? Насколько это вообще распространено среди детского населения? Это достаточно широко распространенная проблема, но я занимаюсь взрослым контингентом. У нас в институте есть детский отдел, там есть доктор, которая ведет таких детишек. Достаточно часто у детей в возрасте до 8 лет синдром апноэ, если не ошибаюсь, встречается, по-моему, в 6% случаев от общей популяции. У взрослых несколько реже. У детей именно за счет гипертрофии вот этой аденоидной тензилярной ткани, которая с возрастом рассасывается, все становится полегче. Но если это есть, то лучше оперировать вовремя. Вот детей именно с гипертрофией миндалин, здесь метод выбора – это операция. Ну да, логично. Хотя меня больше поразил, если честно, диабет. То есть как храп влияет на уровень глюкозы, но это это же вообще не связанные вещи. Я, конечно, не медик и, возможно, не разбираюсь, но глюкоза в крови и храп что-то кажется Через невероятным. недостаток кислорода. Все эти явления по разным биохимическим цепочкам, все патологические явления по разным органам, идут через недостаток кислорода. Запускающий механизм один. Поэтому, когда кислород возвращаем в организм разными способами лечебными, то, соответственно, болезни, связанные с этой проблемой, они тоже облегчаются. И мы говорили о том, что же такое храп, апноэ, как он проявляется и какие последствия могут быть. И вполне логичный вопрос. Что же тогда делать? Куда бежать? Где лечить? И каким способом? Ну, давайте начнем с первого вопроса. Вот человек решил, что все, не могу больше слушать храп своей жены или мужа, отведу-ка я. И тут вопрос, куда? Куда везти? К какому врачу? Справедливый вопрос. Значит, на самом деле начинать
процесс можно практически с любого врача. Потому что очень часто с этой проблемой сталкиваются кардиологи, достаточно часто неврологи, но чаще всего лор-врачи. И как показывает практика, лор-врачи на сегодняшний день наиболее информированы в этой проблеме. Поэтому, наверное, да, проще всего начинать с лор-врача. Если кардиолог, например, сам не выявил активно эту проблему и не направил, то человек, который сам забеспокоился на эту тему, должен обратиться к лор-врачу по месту жительства. В поликлиниках диагностики храпа и апноэ пока нет. У нас, собственно, в стране сомнология пока не входит в реестр специальностей. Но разные специалисты занимаются этими вопросами. В частности, вот у нас в лор-институте имени Свержевского открыта уже год назад почти лаборатория сомнологии. В рамках кабинета неврологии она существует. И по алгоритму действий человек из поликлиники направляется к нам в институт. У нас его осматривают наши лор-врачи, которые еще теснее с этой проблемой знакомы. И если они видят, что речь идет чисто о храпе, они в состоянии сами дать определенные рекомендации, дальше вести пациента. Если же возникает подозрение на апноэ, то дальше пациент направляется к нам в кабинет. Мы неврологи, сомнологи, консультируем, выясняем детали и, подтверждая, так сказать, подозрение на синдром апноэ, дальше уже рекомендуем обследование. По протоколу при подозрении на апноэ положено делать исследование ночного сна. Так, простите, да, прежде чем к исследованию. Вот человек, в какой момент ему стоит задуматься, что нужно идти в поликлинику? Просто когда громкий храп, когда надоедающий храп, или когда он уже почувствовал вот эти недостатки дыхания какие-то? Если просто человек храпит, и ему это, условно не мешает, стоит ли сходить так на всякий случай? Если не мешает, и если есть уверенность, что речь идет только о храпе, то можно ничего не предпринимать. Храп рассматривается в рамках варианта нормы. Да, это я понимаю, но вот где та грань, когда человек... мы же сами не можем понять, да, все нормально. У нас всегда все нормально, пока не нужно вызывать скорую из последних сил. До этого мы живы, здоровы, и все классно. Грань достаточно условна. Значит, если человек заботится о своем здоровье, то тогда, конечно, лучше сходить, поговорить с профессионалом. Если человек храпит так, что его храп мешает окружающим, это действительно большая социальная проблема. И неоднократно даже нам в одном отдельно взятом учреждении доводилось сталкиваться с ситуациями, когда проблема приводит практически к развалу семьи. Почему люди при этом годами терпят и не идут сразу за помощью, это уже другой вопрос. Но если проблема остра, семейная, то тоже стоит пойти. Если у человека есть какие-то тяжелые соматические заболевания, и вдруг выясняется, что человек храпит, тоже имеет смысл сходить, потому что, уже мы об этом говорили с вами, ряд заболеваний, как минимум, хуже протекает в присутствии апноэ. Если убрать этот фактор, то все остальное тоже будет лучше. Поэтому, в общем-то, каждый человек определяет сам. Но если есть указания на храп, остановки дыхания, головные боли по утрам, подъемы давления, то тут надо идти просто по прямой линии. Это понятно. Наверное, это достаточно нетипичный синдром апноэ и храпа, и наверняка у него есть какие-то нетипичные методы исследования, как, скажем, для других заболеваний. Вы уже начали говорить о том, что пациенты спят у вас. Можно подробнее об этом? Как это происходит?
Да, безусловно, я расскажу, только не понял, почему нетипично. Тут как раз типичный алгоритм и существует. В этом Нет, всё нет, и дело. имеется в виду, я так понимаю, Лиза имеет в виду, что не так легко врач выявляет. То есть, если Не пришел, так широко посмотрел, красная кожа, аллергия, следующий, да, а тут нужно поспать. Да, здесь действительно это все не так просто и однозначно, и исследование это нужно не просто из академического интереса. Те методы лечения, которые существуют, их выбор зависит от степени тяжести и формы апноэ. И вот это мы определяем как раз в процессе исследования. Мгм. Кроме того, исследование, выявляющее определенные нюансы нарушения дыхания во сне, может обозначить и противопоказания к применению определенных методов. Поэтому не случайно и не просто так его проводят. Значит, как это осуществляется? Есть специальные палаты у нас, где смонтированы приборы. У нас есть и полисомнографические системы, которые делают полное исследование сна, которое считается золотым стандартом сомнологии. Там масса датчиков, которые записывают прямо все, начиная от биоритмов мозговых и заканчивая мышечными. Плюс идет видеосъемка. Так что любое изменение на кривых, которые мы записали, мы можем сравнить с тем, что происходило реально в жизни, и делать точный вывод о каждой загогулине на кривых. Второй вариант исследования несколько менее объемный, там поменьше датчиков и без видео. Это называется кардиореспираторный мониторинг. Но он вполне сертифицирован для диагностики узко, остановок дыхания и храпа. Если полная методика позволяет выявить еще много других патологий, заболеваний, связанных со сном, то здесь узко, специально храп и апноэ. В течение ночи ведется запись, утром прибор снимается, и запись берем в расшифровку. А по результатам приглашаем снова пациента и устраиваем тройную консультацию. В нашем институте, и, насколько я знаю, это единственное учреждение, которое по такому алгоритму работает, по результатам исследования человека смотрит сразу сомнолог, невролог с объяснениями, что записано, что из этого следует, и лор-хирург, и челюстно-лицевой специалист. Это тоже важно, потому что подходы к лечению есть с разных сторон. Каждый со своей стороны освещает конкретную проблему, конкретные результаты. И из 3 мнений складывается индивидуальный план лечения для каждого отдельного человека. Звучит вполне понятно и логично. А почему только ночью? Дневной сон не считается? Есть варианты с 2-часовым дневным сном, но они считаются менее информативными. Ну и мы стоим на позициях, что если уж делать исследование, то делать его как следует, а не приблизительно. Логично. Мне просто интересно, как, то есть в дневном сне не проявляются вот эти все факторы, человек не успевает там уйти в глубокую фазу, или он спит по-другому. Отвечу подробнее. Значит, во-первых, дневной сон не всегда человек днем в состоянии заснуть. Зачастую ему приходится давать снотворный препарат, чтобы он все-таки заснул. Сон под влиянием снотворного, он уже не совсем такой, как ночью физиологически. Это да, это понятно. Плюс 2-часовой этот сон может не поймать все фазы сна, которые проходят ночью. Вот этот цикл ночной, который повторяется от 4 до 6 раз, он длится примерно 90 минут. За 2 часа мы можем не попасть во все фазы и получить тоже отрывочную информацию, которая не полностью будет соответствовать ночной. А устраивать более длительный сон, допустим, 4 часа или 6 часов, какой смысл тогда это делать днем? Да, тогда понятно. Все, теперь спасибо, все понятно. Итак, вы определили, сделали замечательное это исследование, расшифровали и говорите, будем лечить.
как долго и стационарно, или, может быть, там человек приходит, вы ему укольчик делаете и иди домой? Если бы это было так возможно, кто-нибудь бы уже получил Нобелевскую премию. Значит, лечение, естественно, амбулаторное. Ну, вернее так, начнем сначала. Есть варианты консервативного лечения, есть варианты оперативного лечения. Оперативное лечение может, если оно допустимо, если не возникло противопоказаний по результатам исследования, а противопоказания – это в первую очередь тяжелая форма апноэ. При тяжелых формах отнюдь не все операции можно делать. Если противопоказаний нет, то человека могут наши хирурги соперировать, ну не только наши, естественно. Речь идет об операциях на структурах носа, об операциях на структурах глотки. Там разные есть варианты, разрабатываются новые, это существует. Второй вариант оперативного лечения при серьезных зубочелюстных аномалиях, так называемое по-английски mandibular advancement, ну, по-русски оно более длинно переводится, выдвижение нижней челюсти вперед. Значит, при укороченной нижней челюсти, если совсем просто объяснять, то она рассекается, выдвигается, фиксируется, потом ортодонтические процедуры, выравниваются все зубы, чтобы была голливудская улыбка. И вот эти вещи могут вопрос с апноэ решить кардинально. Консервативные способы не вылечивают синдром апноэ, но они полностью нивелируют все эти проявления, соответственно, убирают риски, связанные с недостатком кислорода и нарушением сна. Консервативные методы начинаются с общих процедур. Это правильный сон, это гимнастика для мышц глотки, улучшающий процесс. Ну, примерно так, да. Там больше всяких упражнений. Пробовать. Нет, есть список упражнений, статистические исследования проводились, они действительно помогают. Это, ну, не панацея, но в общем комплексе используется. Если мы говорим о человеке с существенным избыточным весом, то это процедура, уменьшающая вес, начиная от диеты и физических нагрузок, кончая бариатрической хирургией, да, всякие операции на желудке, кишечнике и так далее. Далее, ну, в общем, все, что связано со здоровым образом жизни. Вот это общие процедуры, не буду на них подробно останавливаться, это мы с каждым человеком отдельно проговариваем. Из специальных методов это внутриротовые фиксирующие устройства, которые, по сути, делают то же, что и операция на нижней челюсти, только без операции, но выдвигать нижнюю челюсть вперед, за счет этого передний-задний размер глотки увеличивается, и воздух начинает проходить более свободно. Так это временно, только в условиях стационара? Нет, это для постоянного использования в домашних условиях. Консервативные методы не вылечивают, они только компенсируют. Этими приспособлениями нужно пользоваться постоянно, чтобы от них был эффект. Это внутриротовые устройства. Есть готовые, их более 40 фирм выпускают. Делают стоматологи в разных сложных ситуациях, индивидуально, с подгонкой. И тут речь некоторые люди вот спрашивали неожиданные странные вопросы. Люди спрашивают, а что я буду спать или сидеть с выдвинутой челюстью? Ну да, действительно. Нет, речь идет о нескольких миллиметрах. Рот остается закрыт, но этих миллиметров хватает для того, чтобы глотка расширилась. Здесь много не нужно. И воздух начинает проходить, и убирается и храп, и апноэ. А внешне это заметно? Нет. То есть и внешне незаметно, Нет. потому что девушки и женщины обычно очень так щепетильно относятся к своему внешнему виду. Вопрос, да, щепетильный, но тут приходится чем-то поступаться, чтобы сохранить здоровье, и, может быть, на фоне применения этого устройства реально и существенно сбросить вес, и за счет этого тоже начать дышать лучше, и, может быть, уже отказаться от устройства. Тут все связано. И, значит, не упомянул я из самых простых методов. Дело в том, что
процентов 30 людей, страдающих остановками дыхания во сне, исключительно или преимущественно эти остановки развивают в положении на спине. Чисто по анатомическим обстоятельствам глотки это понятно. И в таких ситуациях очень хорошо помогает так называемая позиционная терапия. Самый простой вариант, патентованный, которым весь мир пользуется, это теннисный мячик, укрепленный на уровне между лопаток. Либо в ночную одежду подшивается кармашек, он туда кладется, либо что-то типа рюкзачка или майки формируется, и между лопаток приспосабливается этот мячик. Есть фирменное устройство, которое тоже одевается на спину. Есть устройство с вибрирующим компонентом на ремне, одевающееся на грудную клетку. Смысл в том, что если человек ложится на спину, то этот агрегат мешает лежать неудобно, на спине, и человек поворачивается на бок. Примерно за 3-4 ночи люди к этому адаптируются, просыпаться перестают, и все происходит во сне. Поворот на спину, поворот на бок, обратно. Боже, все гениальное просто. Да, вот такой Класс. замечательный способ. Ну, а если речь идет о тяжелом апное и у человека с большим весом и с соматическими заболеваниями, то здесь методом выбора является так называемая СИПАП-терапия, то есть терапия воздухом под повышенным давлением. Специальный приборчик, медицинский, по сути дела компрессор. Современные уже очень маленькие, они весят килограмм 2, размером с телефонный аппарат, со стационарный телефонный аппарат. Устройство это ставится около изголовья постели на ночь. Гибким шлангом оно подключается к маске, нечто напоминающее респиратор. Одевается на нос, но, естественно, это медицинское устройство, силиконовое, мягенькое. Да, конечно, эстетически кому-то это может сильно не понравиться, но зато оно работает. Перед сном одевается, включается, и аппарат начинает подавать воздух под небольшим давлением. То есть аппарат программируется заранее, в зависимости от степени тяжести апноэ, и аппараты бывают разные, сейчас не об этом. Ну вот, вы знаете, что-то подобное, мне кажется, я где-то в фильмах видел. Вот это уже похоже на что-то знакомое. В фильмах. Значит, вот этот легкий ветерок не мешает человеку заснуть, а когда человек засыпает и начинаются остановки дыхания, прибор регистрирует повышение сопротивления своему ветерку и добавляет давление до такого уровня, чтобы не дать глотке спадаться. То есть чисто пневматически удерживает мягкие ткани от падения друг на друга. Гениально. Да, значит, в 70-х годах прошлого века появился первый аппарат. Где-то с 95-го года они существуют и в России на самом деле. Какой-то период времени даже отечественный аппарат существовал, но потом перестал производиться. И вот таким образом все это работает. Прям невероятно интересно. Мне кажется, что надо было делать 2 эфира подряд, чтобы просто послушать. Приглашайте, про храп, но, к сожалению, у нас осталось не так много времени. И, Елизавета, я знаю, что твои подписчики задают периодически вопросы нашим гостям. Что в этот раз? В этот раз такой вопрос. В интернете есть очень много разных приспособлений от храпа, например, кольца в нос. Может ли это как-то помочь, и можно ли вылечить храп самостоятельно, если он на начальной стадии, нет апноэ, и он не угрожает жизни? Последний вопрос наиболее коварный. Можно ли вылечить храп? Давайте я с него начну. Значит, общие меры, о которых я сказал, которые, в общем, уже всюду и в интернете есть, это можно почитать, даже не приходя на прием, они, безусловно, помогают. Дальше зависит все от того, насколько выражен храп и каковы его причины. Если это анатомические особенности носоглотки, которые с подросткового возраста сформировались и присутствуют, естественно, с храпом просто так не справишься.
Если это нечто приобретенное на фоне набора веса, у женщин в климактерический период за счет гормонального перепада тоже определенным образом формируются храп и апноэ. Важный фактор – недостаток сна. Это бывает особенно актуально для молодых людей, особенно успешных молодых людей, как ни странно, да, причем мы делали это исследование, достаточно большой материал публиковали. Несколько факторов. Рождение ребенка. Замечательное событие, но люди, как правило, начинают спать меньше и хуже, потому что ребенок будет, понятно. Ну, да. Второй момент. Повышение по службе. Человек начинает больше работать, остается меньше времени на сон. И вот эти замечательные события в жизни, или, скажем, переезд за город. Заработал молодой человек, купил дом вместо квартиры, но на работу теперь ездит вместо получаса-полтора. Берутся эти лишние 2 часа в сутки за счет времени сна. Да. Вот на это тоже надо обращать внимание. Здесь сложные механизмы, но если совсем просто объяснить, то человек, не выспавшийся, закрывая глаза, проваливается сразу в глубокий сон. И тонус мышц самый низкий. И пошел процесс, о котором мы говорили. Вот с этими явлениями люди могут справляться сами. И в ряде случаев это действительно может спасти. Поэтому начать стоит с этого. Если дело не двигается, тогда уже идти за помощью к специалистам. В отношении устройств на нос есть кольца, которые вставляются в ноздри, есть наклейки, которые сверху, так сказать, удерживают ноздри от спадения. Это тоже замечательное изобретение, и в ряде случаев они помогают, но помогают они, как правило, людям, у которых проблема храпа и апноэ связана, как минимум в том числе, с тем, что называется недостаточность носового клапана. Грубо говоря, на входе в нос, там, где ноздри связаны с этим структуры, ткани работают особым образом, и они при дыхании, как мы видим это на улице, да, кругом нас, они удерживаются, они сохраняют выпуклую к наружу форму. Да. Если у человека недостаточная прочность тканей в этой зоне, то во сне при снижении мышечного тонуса эти структуры могут утрачивать выпуклую к наружу форму, а наоборот спадаться, слипаться с носовой перегородкой. Вот в этой ситуации, да, носовые устройства вполне могут помочь. Отнюдь не каждому. Людей, у которых с этим связана проблема, довольно немного среди тех, кто храпит и имеет остановки дыхания. Диагностируется это лор-врачами. Они при осмотре это определяют. Если надо, есть дополнительное исследование, которое замеряет это давление. И вопрос решается. Самолечение, конечно, иногда может помочь, но лучше сходить к врачу. Тем более, что у нас, как минимум, в Институте Свержевского можно получить всеобъемлющую помощь, если вы вдруг храпите. Спасибо вам большое, Михаил Владимирович, было очень интересно. Я надеюсь, что не только мне, но и вам. Не храпите, а если храпите, знайте, куда сходить и вылечиться. Будьте здоровы. Пока. До свидания.